Хочу оставить отзыв не такой большой про вот этот шампунь для жирных волос, крапива и лимон. Что могу рассказать? Флакончик очень удобный, открывается очень легко. Запах лимончика. Еще что консистенция шампуня очень радует. Он не слишком жидкий, скорее даже такой вот как гель. То есть экономичный будет. Много его не надо использовать. То есть совсем немного, он очень сильно пенится. Моет волосы до скрипа. Прям вот такая чистота получается. Волосы после мытья не пересушенные. Объемные такие получаются. Такие как легкие, можно сказать, не утяжеленные. В принципе, очень рекомендую, у кого не слишком капризные волосы, но со склонностью к жирности подойдет. Оценочка плюс. Плюс 5 с плюсом.